все, что осталось от территории, на котором располагается замок Храповицкого. Тут была лодочная станция. Вдалеке вверх по каскаду некогда здесь находившихся прудов находится сам замок. А на вершине замка я вижу растет большое дерево. Конечно, если бы этот замок восстановить, но это понятно, что нужны сейчас миллиарды рублей, было бы здорово, это бы привлекало бы сюда очень много туристов, которые приезжали бы не только на полчаса, да, остановиться, посмотреть, сфотографироваться и уехать. Тут действительно можно было бы сделать какие-то магнитики притяжения, чтобы народ останавливался на день, на два, может быть, даже ходил по этим местам, гулял, отдыхал. Нужно, чтобы работали и гостиницы, нужно, чтобы работали и рестораны, ну и гиды. На противоположном берегу пруда находятся остатки музыкального павильона. Когда-то вечером здесь можно было послушать приятную музыку. Перед этим доехав до туда на лодочке, прокатившись. Но вот этот объект, такое ощущение, что работает. Лодочная эта станция. Да, написано, что с 10 до 5 работает. И чего? Да, ну вот с 10 до 5. Сейчас время без 15:04. Прям так не скажешь, что работает. Но, по крайней мере, здание сохранено. Деньги, деньги, деньги сюда нужны. И все будет, красота будет восстановлена. Не сразу, но будет. Вот где мы находимся. Барские пруды. Каскада озер, потом сам замок, ну и пошло тут. Все здания, которые были на территории усадьбы Храповицкого. Весь поросший зеленью, абсолютно весь. Замок Храповицкого, Муромцева есть. Замок Храповицкого, Муромцева есть, весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Да. Да. Нет, надо что-то делать с ним. Это вид сзади. Усадьба Храповицкого, замок Храповицкого. Да. Да. Столько лет прошло. Но помню я и ты. Знаменитая конюшня Храповицкого. Построил по образу и подобию дома своего друга.